На очередное совещание рабочей группы были приглашены руководители прежа и представители общества совладельцев многоквартирных домов. Жилищники потребность реформы не отрицают, но опасаются. Видимо, конкурентов со стороны частников, которые могут, согласно концепции реформирования, составить им конкуренцию на рынке. Всех пугает э, то, что придет, придут частники на этот рынок. Значит, можно идти вторым, вторым путем. Это э, прежа сейчас у нас... Э, занимается обслуживанием и ремонтом жилого фонда. То есть сделать коммунальное предприятие по управлению жилым фондом. В то же время представители ОСМД отмечают создание новых коммунальных служб. Им не нужно, а все работы Прежа проводит без согласования с жильцами. Каждый месяц Прежу составляет список того, чего они сделали. К нам этот список никогда не поступает. Ни разу за пять лет существования наш как ОСМД, никто не пришел и не спросил, что нам надо? А потом не пришел и не ознакомил нас, что они сделали. Представители ОСМД поддерживают концепцию реформирования ЖКХ именно в этом направлении, поскольку сами жители смогут принимать работы у исполнителя, а также смогут выбирать того, кто будет оказывать услуги ЖКХ. За счет конкуренции должно повыситься качество оказания услуг. За это должен отвечать сроки выполнения, исполнитель, ответственность, обратная связь, как решилась этот вопрос до тех пор. Пока не будет контроля, ответственности конкретных лиц, решение задач будет ровно так, как оно происходит сегодня. Так вот, мы говорим о том, что любой вопрос должен находить свое решение и обратную связь к контролю. Концепция поддерживается 100% в части да. создания единой абонентской службы, единого центра, который будет заниматься расчетами, платежами и все остальное. Мы договорились о том, что поддерживается идея создания единой службы диспетчеризации по обращениям граждан по аварийным ситуациям и так далее. Тем временем обсуждения продолжаются, а запаса прочности коммунального хозяйства, как и терпения горожан, становится все меньше.